Всем привет! Меня зовут Алина Федорова, я модель, а также основатель онлайн-фитнес-платформы Wispens. Кто не знает, мы с мужем живем уже примерно 7 лет в Америке, в городе Лос-Анджелес. Также первый год жизни в Америке для нас был очень сложным, как и для большинства людей, потому что это период адаптации, и плюс здесь очень тяжело арендовать хорошее жилье, тем более, если у тебя нет кредитной истории, необходимых документов, то приходится брать либо не очень хорошие опции, либо это делать через кого-то. В общем, это очень много головной боли. Первая наша квартира, куда мы заселились, была очень старой, у нас не было стиральной машины, то есть это была такая прачечная в подвале, куда нужно было ходить, кидать монетки, четвертаки, и только так можно было постирать свою одежду. После чего где-то спустя год мы переехали в новую квартиру, она уже была классной, новой, с панорамными окнами, мы ее очень любили, и вот мы там прожили вплоть до прошлого месяца, и сейчас мы снова переехали. Я очень долго не решалась на этот переезд, и в сегодняшнем видео я поделюсь с вами причинами этого переезда, что нас все-таки побудило. Также расскажу вам о новом районе и вообще расскажу, как моя жизнь изменилась после того, как мы сменили наше место жительства. Кстати, очень интересно было, когда я поделилась в Инстаграме новостью о том, что мы переезжаем, как люди по-разному восприняли эту информацию. Одни меня поздравляли и говорили: классно, вы переезжаете, а другие, наоборот, говорили: ой, Алина, что у вас произошло, что-то случилось, подразумевая, что что-то плохое произошло. И вот я поражаюсь, насколько люди по-разному воспринимают одну и ту же информацию. Это из разряда оптимисты и пессимисты. Ребята, нужно быть более оптимистично настроенными, с людьми происходят хорошие вещи, и, конечно же, мы переехали только из-за хороших, скажем, таких моментов. Первая причина, по которой мы переехали: мы просто переросли наше жилье. Дело в том, что у нас появилось очень много вещей, уже не появилось очень много техники. Все это оборудование было у меня в шкафу, в гардеробной. Нам просто катастрофически не хватало места. Также в связи с работой, потому что к Жене приходят, например, люди, и там нужно обсудить съемку. А это у нас одно пространство на двоих, то есть я в этом пространстве работаю, он работает. Конечно же, мы друг другу мешали. У нас one bedroom, то есть там была одна спальня, это считается как однокомнатная квартира, и вторая комната — это такое общее пространство, где объединена, можно сказать, зона отдыха, зона для работы, там уже не был стол, за которым он работал, и кухня. То есть это все одно пространство. Это на самом деле окей, когда ты живешь один, когда ты не работаешь дома. Безусловно, этого места хватает. Но я же говорю, мы просто это переросли, и мы стали друг другу мешать. Например, ко мне приходит визажист, когда она меня красит перед съемкой, а тут Женя работает, у него созвоны, и это было дико неудобно. Конечно же, если я хотела записать, например, видео на YouTube, это тоже уже было проблемой. Вторая причина — это скорее то, что раздражало дико Женю. У нас в здании не было зарядки для Теслы. Обычно в любых зданиях сейчас, в билдингах, всегда есть розетки для Теслы, и мы были очень удивлены, что у нас такой не оказалось. И поэтому это доставляло неудобства Жене. Еще причина, что мы просто хотели улучшить качество нашей жизни. Например, я всегда мечтала о балконе. У меня не было балкона, и мне хотелось просто завтракать на улице, чтобы я могла выйти, подышать свежим воздухом. То есть мне просто хотелось вот этого всего. И в целом мы хотели тоже сменить район, потому что Голливуд — это довольно туристическое место. Очень действительно много бездомных людей, это правда. Я не могу сказать, что они мне мешали, но это не лучшее место семью создавать, где нужно осесть. Это не то место. Не было там поблизости каких-то зеленых парков, лужаек и так далее, где можно было погулять. И поэтому мне тоже хотелось сменить район, где больше зелени в целом. Тип жилья, куда мы заселились, называется таунхаус. То есть это и не квартира, и не дом, это такой промежуточный вариант, и мне нравится такой формат, потому что у нас есть несколько своих этажей, вернее, их 3. У нас есть собственный гараж, там на 3 машины. Единственное, чего у нас нет, это, знаете, своего бэк-ярда, как это, например, в частных домах, но, тем не менее, у нас есть тоже зона с бассейном, джакузи, конференц-зал, фитнес-зал, все то же самое, что было и в прошлом билдинге, но это все общее. Но я не расстраиваюсь по этому поводу, потому что у меня есть свой балкон, вернее, их даже 2, где я могу и загорать, и дышать свежим воздухом, завтракая. Мы
переехали в самый престижный город округа Лос-Анджелес – Калабасас. Кстати, название так называется, потому что Калабасас с испанского языка – это тыква, и в этом городе ежегодно происходит какой-то фестиваль тыквы. В этом городе проживает где-то 25 тысяч человек. Примерно средний доход ежегодный $200 тысяч. Это считается одним из самых дорогих городов. Здесь безумно дорогая недвижимость, безумно дорогая аренда жилья, и поэтому здесь могут позволить себе проживать только довольно обеспеченные люди. То есть здесь необеспеченных людей просто нет. Здесь у многих знаменитостей есть дома, недвижимость. Например, у Джастина Бибера, Дженнифер Лопес, там Кардашьяны и так далее. Очень редко можно встретить бездомных людей. Здесь очень низкий уровень преступности. Ну и вообще в целом такой район красивый, зеленый. Здесь очень много крутых торговых центров, каких-то классных магазинов, ресторанов. Очень классно развитая такая инфраструктура. Калабасас присоединился к Лос-Анджелесу в 1991 году, поэтому этот город можно считать самым новым в округе Лос-Анджелес. Также интересным фактом будет, что в 2006 году мэр Калабасаса принял закон, который запрещает курение в общественных местах. Абсолютно везде. Не только здесь вот на скамейках, где-то в парках, в торговых центрах, но и еще и, например, в клубах, в ресторанах. Нигде нельзя. И причем большая часть населения, которое проживает здесь, поддержали полностью этот закон. В 2012 году власти настояли на том, чтобы 80% многоэтажных домов, которые сдаются в аренду, были предназначены для некурящих людей. И это тоже поддержали люди. То есть это говорит о многом, о уровне осознанности людей, которые здесь проживают. И в целом это круто, что здесь все способствует тому, чтобы у людей был качественный, здоровый лайфстайл. Еще очень круто, ребят, что буквально от моего дома в 5 минутах пешком есть Starbucks, есть продуктовый магазин. Если это на машине, это вообще в пределах 1-2 минут, и это, конечно же, очень удобно. То есть это не то, что мы находимся в каком-то богом забытом месте, знаете, потому что некоторые думают, ой, там вокруг вас полянки, какие-то природные места, значит, нет, можно сказать, цивилизации. Нет, на самом деле здесь все продумано, здесь все есть, и все рядом, а также все очень крутое. Мне очень нравится, что этот Starbucks по сравнению вообще с тем Старбаксом, который у нас был на Голливуде, это небо и земля. Вы знаете, что я часто захаживаю в Starbucks, я об этом говорила, но на Голливуде он просто очень грязный, очень неухоженный. Опять-таки это связано с тем, что там бездомные люди, а также там очень много туристов. И также, когда началась пандемия, внутри сидеть там уже нельзя было. И также там нет места, где можно сидеть снаружи. В то время как, например, в этом Старбаксе здесь все чистенько, ухожено. Также при желании можно посидеть за столиками возле Старбакса. Очень много мест, можно почитать, посмотреть что-то. Также мне рассказали, что этот Старбакс вообще является каким-то особенным. То есть о нем знают абсолютно все американцы. Они знают, что это крутой Старбакс. Все, что придумывается в Старбаксе, какие-то новинки, какие-то новые напитки, какие-то нововведения. Сначала все это пробуется здесь, тестируется, и только потом это уже расходится по другим Старбаксам по всему городу. Также буквально в 5 минутах от нашего дома находится очень классный магазин, называется Erewhon, то есть это лучше, чем Whole Foods. Это очень крутой магазин, да, он дорогой, но он классный, тут много органической продукции, тут много такой продукции продается, которую нельзя найти в других магазинах. Здесь огромное количество веганской продукции, то есть целая секция. Ребята, обратите внимание, как здесь они продают крупу. Ни в одном другом магазине я не видела, чтобы это продавали в стекле. То есть вот, например, чечевица. Все в такой баночке аккуратно, рис, горох. Тут вообще просто приятно даже, что это, вот в таком виде. Кстати, очень классный десерт веганский я люблю покупать. Это вишневый пирог, который они пекут там же в магазине, потому что у них же есть там и своя кухня. Там тоже можно купить и готовую, в принципе, веганскую еду. Также в этом магазине можно часто встретить различных знаменитостей, потому что это их любимый магазин. Все селебрити чаще всего ходят именно сюда.
Посмотрите, какая вокруг меня красота. Просто какая-то дикая местность, девственная природа. И это все находится в 10 минутах от моего дома, где, по сути, инфраструктура, магазины, но при этом тебе стоит отъехать каких-то 10-15 минут на авто, и ты попадаешь в эти удивительные места. Здесь очень круто, например, встретить рассвет, погулять на закате, пойти на хайкинг, поездить на велосипедах, устроить кемпинг, просто помедитировать, прийти сюда. Также мне очень нравится свежий воздух, безусловно. Здесь нет столько машин, нет такого сумасшедшего трафика, много зелени. Вы видите полянки, деревья. Конечно же, это кислород, и это круто для здоровья. То есть все способствует тому, чтобы просто вести здоровый такой полноценный образ жизни. Также где-то в 15 минутах от нас Малибу. То есть 15-20 минут вы попадаете на красивые пляжи, вид на океан. К Малибу у нас ведет очень красивая дорога, такой серпантин, она извилистая. И там другой вайб, конечно же, своя атмосфера. Хотелось бы отметить климат. Он, кстати, очень интересный. В Калабасасе самое жаркое лето, которое просто возможно. Почему так? Дело в том, что у нас тут океан, от него идет холодный такой прохладный воздух, но вот эти вот горы, которые здесь, холмы, они все это перекрывают. И получается так, что мы изолированы, и у нас очень-очень жарко. По сути, у нас 2 сезона. Первый сезон — это такая весна-осень и очень жаркое лето. Климат для меня этот прекрасно подходит, потому что я люблю тепло, я такой человек, что мне всегда холодно, даже когда остальным тепло и нормально, я все равно всегда мерзну. Поэтому для меня просто идеально. Ребят, на этом у меня все. Я надеюсь, что видео вам понравилось. А если вы ждете хаус-тур, обязательно ставьте лайк. А мы скоро увидимся. Пока!